И сегодня тема нашего разговора очень-очень важна. К сожалению, сейчас в нашем регионе очень неспокойное время, и поэтому мы уже не в первый раз пытаемся обратить ваше внимание на то, как себя нужно вести в ситуации, когда возникает риск для вашего здоровья или для вашей жизни. В этой презентации мы хотим вас познакомить с взрывоопасными предметами, которые, к сожалению, встречаются в вашем регионе и правилами поведения при их обнаружении. И, как вы видите, вот что бывает при применении боеприпасов. Разрушаются здания, дороги, машины и бутылки. И приносят опасность. чем опасность этих предметов? Малейшее к ним касание приводит к взрыву. Малейшее. То есть вы его взяли, двинули с и он взорвался. То есть если вы видите какой-то из этих элементов, он представляет опасность. Важно, это места проведения боевых операций. В вашем городе это, наверное, везде. На так, бутылка, вернее, банка на палочке, камешки сложены. Вот так вот выглядит местность проблем, с которой столкнулись военные сапёры, тема, поэтому то, что э, те знания, которые мы получили сегодня, нам э, должны всем пригодиться в жизни, потому что некоторые люди могут выезжать за пределы нашего города, а также встретить такие, такое оружие. Э, э, мне не приходилось встречать, но моим друзьям они видели все это. Ребенок нашел лесу гранату, притащил домой. И решили узнать, что произойдет, если... Вам сейчас расскажут, что нужно делать при обнаружении таких предметов. Максим Владимирович, представитель Минобороны. Я хотел немножко уточнить сразу. Лекции не будем, так что не расстраивайтесь. Мы буквально займем 10-15 минут вашего времени. Проведем короткую презентацию. Название этой презентации вы видите на экране. Это не запас. безопасность. Подвергся проведению боевых действий. Это каждый день. Считайте, год назад здесь закончились боевые действия. И каждый день вас познакомим с теми взрывоопасными предметами, которые здесь могут находиться. И... Начальник управления экологичным господи, это протеминная деятельность Министерства обороны Украины, полковник комиссара Максим Владимирович. По заданию Министерства обороны проводит Інформаційно роз'яснену роботу серед місцевого населення та військовослужбовців. На сьогодні ми проводимо роз'яснену роботу в таких містах, як Славянськ, Краматорськ, Старобільськ, Красноармійськ, Маріуполь. І плануються інші, місця, інші міста України, тому що цей захід дуже необхідний для збереження життя та здоров'я наших громадян.